Тут мала б бути підводка до красивого відео про китів і дельфінів, але все змінилося, і тепер я повинна попередити, що усі наступні мої відео будуть українською мовою. Через те, що Росія напала на Україну, я не монтувала відео з зимової подорожі півроку. Подорож на острів, наче кадри з минулого життя, але я дуже хочу поділитися ними із вами. Тож запрошую до перегляду. Всем привет! Я рада видеть вас на моем канале о путешествиях. И сегодня мы приехали в город Коста Деха, с которого э, заказали экскурсию, чтобы посмотреть на э, китов и дельфинов. На самом деле это не типичная экскурсия, потому что покупали мы ее не в э, бюро экскурсионном, который есть в каждом городе Тенерифе, э, мы заказали э, через AirBnB впечатление э, там мужчина у которого есть своя небольшая яхта максимально на 8-10 человек и он как бы, у него есть разрешение выезжать в заповедную зону, где э, можно наблюдать за китами и дельфинами поэтому мы с ним договорились, приехали заранее в Коста-Адехе по дороге застали э, рассвет и сегодня планируем так провести весь день. Так что сегодня будет много красоты, надеюсь, очень много информативности. Расскажу, расскажу о том, где лучше ехать на такую экскурсию, сколько это стоит. Ну и просто посмотрите, стоит ли на Тенерифе ехать смотреть на китовых дельфинов, потому что мы слышали разные мнения. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк и поехали! Почали ми, звичайно ж, з прогулянки набережної коста Адехи. Пляжі тут унікальні для острову вулканічного походження адже тут білий пісок, а не як у більшості пляжів, чорний. Вони тут чисті, доглянуті та з усією необхідною інфраструктурою. Вздовж берега тут розташовані безліч кафешок, магазинів, бюро екскурсій і пристань, від якої кожні декілька хвилин відпливають яхти та човни. Вот это вот, это э, посольство дельфинов. Есть книжка про исследование дельфинов, называется Жизнь на гребне волны. Я написала пара, и эта пара основала э, посольство дельфинов, в котором они э, занимаются их исследованием и просвещением людей э, о том, что дельфины должны жить в натуральной среде, и что они очень-очень умные животные и своим интеллектом очень похожи на э, людей. И на самом деле в книжке очень интересно. Это все описано. Я ее сама не читала, но то, что рассказывал Гоша, и то, что мы обсуждали на основе этой книжки, это очень интересно. И вот мы нашли эту, это посольство. Класс. Я им писала, на самом деле хотела э, спросить, как можно попасть в посольство, чтобы с ними поисследовать дельфинов, но мне не отписали. набережная Коста Адеха. Она вся на разными бюро экскурсий и продажей туров на просмотр китов и дельфинов, что логично, потому что здесь самое, самое хорошее, лучшее место для этого. Много людей стоят в очередях на палубах, поджидая свой корабль. И мы сейчас тоже пойдем искать свой, только различие в том, что в экскурсионных бюро продают на большие как бы катера в которых вместительность там например 50-100 человек а мы будем плыть на маленькой такой как яхте парусной на которой ну как бы более уединенная на более маленькая очень прикольная атмосфера в коста адехе мне нравится этот город здесь очень европейский сервис как-то больше для туристов. Наверное, это самая туристическая часть острова. Здесь много куда отсюда можно поехать. Здесь и на Тейды возят, и в океан, и на соседний остров. И это место, где самая лучшая развязка, чтобы добраться в любую точку Тенерифа. Классно, нас встретил хозяин яхты, спросил, как у нас дела, улыбнулся, сказал, готовы ли мы к этому прекрасному э, приключению, пригласил на яхту. Ну, как-то так, когда покупаешь у э, человека, который этим делом живет, по-другому чувствуешь себя, ты общаешься с хозяином, а не с э, экскурсионным бюро, это чувствуется разница. Посмотрим, удастся ли нам словить китов и дельфинов. Не словить в прямом смысле, а посмотреть, увидеть. Яхта рассказал нам, что э, мы сейчас видим Тенерифе э, и э, большой вулкан самый известный но На самом деле, вот этот вот э, гора, которая самая ближняя к нам, это еще один э, вулкан, которому 12 тысяч лет. 12 миллионов. 12 миллионов? Да. 12 миллионов э, он, он лет. Он образовал, Первый был, он образовал этот доступ. Тот вулкан, который образовал э, остров, он самый старый, но уже спящий, он уже не действует. А, ой, да, мед, э, потухший. А напротив, он там, вот мы видим э, Лага, Лагомера. Э, это остров соседний, самый близкий к Тенерифе. И этот на этом острове последний раз видели Колумба. Когда он открывал Америку, он здесь останавливался и жил три месяца на этом острове Лагомера потому что ему нужно было подготовиться к долгому, э, к долгому переплыву Атлантического океана, пополнить припасы. пополнить припасы, да. Вот, очень интересно рассказывает, очень интересно. И мы отсюда видим э, столицу Лагомера. Ну как видим? Относительно видим. Там остался домик Колумба, в котором он э, жил, и какой-то музей. А вообще, что самое интересное, оказывается, на Тенерифе всего есть 270 вулканов, около 300 вулканов, которые, которые некоторые больше, некоторые меньше, но на Тенерифе очень много вулканов. Сначала мы мало увидеть дельфинов, тому направились в наиболее отдаленную точку нашей конечной подорожі. Все приготовили очі и телефоны, надеясь увидеть хотя бы один плавник. Та что щось пішло не так. Скоріш за все, ми запливли занадто далеко, а хвилі ставали дедалі активнішими. Нас почало дуже хитати. что дельфинов мы скорее всего ой, не увидим потому что мы вышли дальше в открытый океан и там сильные ветер скорее всего им некомфортно там плавать и они уплыли хотя они там были мы сейчас едем на споты где можно посмотреть на китов но можно понимать что киты не в нашем таком понимании что я огромный и синий кит здесь киты похожи на дельфинов но киты такая разновидность другая Вистачило лише декілька хвилин, і ми вже побачили першого кита. Виявилося, що ми зустріли сім'ю китів, яка спала. Це значить, що в цей момент одна півкуля їх мозку відповідала за дихання, а інша відпочивала. 1 Взагалі, і дельфіни дуже розумні. Вчені стверджують, що кити вміють кохати, гратися і відчувати настрій. Коли ми припливли до них, вони приймають рішення взаємодіяти з нами чи ні. У книзі, яку я вже згадувала раніше, писалося, що китів приваблюють світлі люди з позитивною енергетикою. У нас на яхті було вісім людей. І всі ми жартували, спілкувалися, були захоплені нашими пригодами і надихалися кожною хвилиною в океані. Можливо, саме тому кити не тікали від нас, а навпаки, тішили своєю присутністю. Кити неймовірні створіння. Я была очень рада гостить у них. Мы подъезжаем сейчас к рыбной ферме, чтобы, может быть, там встретить дельфинов, потому что мы встретили китов, но дельфинов не встретили, потому что до них надо плыть дальше, а там небольшой шторм, сильный ветер, и мы туда не рискнули плыть, поэтому сейчас попробуем сейчас словить удачу у рыбной фермы. Гоже підпанкають, що там атлантического лосося сося Що впевнено можливо, тому що це Атлантичний океан. Дорогою до ферми капітан помітив у воді черепаху, яка пропливала повз нашої яхти. Звичайно, її слабо видно навіть при максимальному зумі, та вживу ми змогли роздивитися навіть її плавники. Капітан розказав, що цей вид черепах всього лише раз у житті буває на Канарських островах, а те, що вона його тільки но покинула, означає, що плитиме аж до Мексики. Тут є сім'я Дільфіна. Ми... І на останок нашої океанічної пригоди ми таки побачили дельфінів. Вони плавають сім'ями і відрізняються формою плавників. Хотіли б ми на хвилинку опинитися у каноє, біля якого дельфіни кружляють. До речі, їх, а також сапи, тут можна орендувати і поплавати з черепахами та дельфінами. Чудова поїздка. Далі на нас чекало купання у красивій бухті і повернення до пристані. Якщо ви вагаєтесь, чи варто брати океанічну екскурсію, то я вважаю, що варто. Эти эмоции, гостинність китів та дельфінів я пам'ятатиму усе життя. На цьому усе. Подписывайтесь на канал і до зустрічі у нових подорожах.